Что сегодня здесь мы увидели первый пункт сервиса, то, что мы будем делать еще и в Жулянах, и в других аэропортах страны, это и создает тот уровень адекватного уважительного отношения к человеку, когда тот выполняет свои бытовые вещи. Прилетает, улетает, возникают вопросы, приходят сервисные центры такие, они в основе комфортной жизни для человека. Поэтому мы это делаем. Это нововведение, оно и в Европе нововведение. То есть не везде и в Европе так работает. Но там, где это работает, это очень удобно. Это особенно для граждан страны. То есть преференции украинцы получают у себя на родине, когда быстро прокатывают свой паспорт и быстро проходит контроль без очередей и так далее. Ну, очереди, конечно, будет первое время, потом будет идти вперед. Это тоже преимущественно, в том числе и новых паспортов, которые будут. Вот, девчонка, спасибо, Паспорти документи я звіряю. Скорити пропуск людей. От тут все показано, як людина робить, для, для того, щоб дана особа знаходиться е, в базі даних Інтерпол. це тестова тренувальна платформа. Готується <плату> то... це... для цього, наказом віддаються. Все Окей? Але буде громадянина України. Раду свій паспорт проходиться зчитування її. І одночасно йде перевірка по базах даних правоохоронних органів України, державної прикордонної служби і інтерпола. Все. прошло прохода инспектору залишається только провести идентификацию особи